сегодня с нами здесь и сейчас. Ее выступление на нашем фестивале – это всегда что-то невероятное. Столько эмоций, столько воспоминаний, ощущение праздника и счастья. И это неудивительно, ведь с ее песнями связаны лучшие моменты жизни у зрителей и слушателей сразу нескольких поколений. Ну что же, вы очень скучали? Давайте! Мы очень ждали, и вот она здесь, абсолютно неповторимая легенда отечественной эстрады. Душа и сердце популярных песен 70-х, 80-х, 90-х и 2000-х. Специальный гость нашего фестиваля